Друзья, сегодня у нас очень необычный автомобиль. Формально это новый китайский бренд. Называется он Чидин. Переводится как «Открывая новые горизонты». По-английски Ace Talent GT7. И это первая модель абсолютно нового бренда, который создали совместно Huawei и GAC. Huawei, если вдруг не знали, уже делает автомобили совместно с Ceres, Chery, BAIC и JAC. Но здесь ситуация другая. Раньше Huawei выступала в роли поставщика технологий. Сейчас многие китайские журналисты называют проект Ace Talent самым глубоким сотрудничеством Huawei и автопроизводителя за всю историю компании. С первого взгляда GT7 выглядит так, как будто взяли Porsche Taycan Cross Turismo, Zeekr 001 и NIO ET5 Touring, закинули это все в искусственный интеллект и попросили его сделать что-то красивое, но не похожее. Здесь же получился крупный пятидверный шутинг-брейк. Длина 5,05, ширина почти 2 метра, колесная база ровно 3 метра. Высота 1,47 м. Ну и пока я здесь стою, обратите внимание, они специально продумали здесь выемки под рейлинги. Можно поставить рейлинги, ставить различные багажные полки, велосипеды они перевозят даже, вот здесь у нас на картинке мы видим. В общем, продумано все. То есть по размерам это уже полноценный бизнес-класс. При этом аэродинамика 0,23. Но выглядит машина заметно спортивнее большинства седанов этого сегмента. Особенно благодаря длинному капоту, низкой крыше и характерной покатой корме. Спереди фары Huawei X-Pixel на 2 миллиона пикселей. Они могут, например, нарисовать разметку пешеходного перехода на асфальте или, если вы на природе, устроить кино на проекционном полотне. Сзади сплошная световая панель из 526 диодов, похожая на водопад с 3D-эффектом. Удобные ручки, отвечающие современным правилам безопасности, и безрамочные двери. Ну и, конечно же, все двери в круг с доводчиками. Лично мне больше всего нравится, что Huawei и GAC не стали делать очередной кроссовер. Серьезно, на сегодняшний день рынок китайских автомобилей завален кроссоверами. А вот по-настоящему красивых шутинг-брейков и универсалов очень мало. Поэтому уже сам выбор кузова выглядит довольно смелым. Но самое интересное начинается под кузовом. GT7 построен на совершенно новой платформе Huawei. Это 800-вольтовая архитектура нового поколения. Базовая версия оснащается одним электромотором, задний привод на 250 киловатт. Это примерно 340 лошадиных сил. Хотя, как базовая версия, 3 версии, всего их 4, оснащаются задним приводом. И лишь только одна версия полноприводная. В ней 3 электромотора, 768 лошадиных сил, ускорение 2,98 до сотни. А вот в моноприводе 5,9 секунд до сотни. Но важнее всего тормоза. Со 100 км в час этот 5-метровый гигант останавливается менее чем за 33 метра. Для понимания, это уровень таких автомобилей, как Porsche 911 Carrera. Все это благодаря 4-поршневым суппортам Continental. Леш, по-моему, уже пора перестать сравнивать автомобили с европейскими. Надо уже начинать сравнивать с китайцами, потому что вот там уже конкуренты. Ты представляешь, на последних ралли Geely уделала таких гигантов, как Audi RS3 и тому подобное. Да, я согласен. Я всегда говорю в обзорах, что главные конкуренты – это не европейцы, это китайцы. Они конкурируют здесь сами с собой. Хотя на рекламных буклетиках и везде, во всех рекламных роликах, они, конечно же, указывают европейцев. Колеса на выбор есть 19-дюймовые, 20-дюймовые и 21-дюймовые. И вот если вы выберете 21 дюйм, то у вас будет разно-широкая резина. Имейте в виду. Дальше. Цифровое такси Huawei XMC 3-го поколения. Оно постоянно анализирует дорогу и управляет моторами, тормозами, пневмоподвеской и рулем. Знаете, что бесит в мощных электромобилях? Пассажиров часто укачивают от рывков. Так вот, здесь есть специальный алгоритм, который гасит клевки и крены. И, кстати, пневмоподвеска установлена уже в базе. Радиус разворота для такой колесной базы достаточно неплохой – 5,45 метров. Ну, хотя у моей сяжки 5,2. На руле вынесен отдельный горный режим. При его активации у вас руль становится острее, а машина контролируется лучше. Хотя я назвал бы его дрифт-мод. На серпантине Тяньмэнь с его 99 поворотами GT7 поставил рекорд круга среди серийных авто.
Есть всего две батарейки на 82 киловатт-часа и на 102 киловатт-часа. На 82 литий железно-фосфатная, на 102 тройная литиевая. К сожалению, автопроизводители перестали делать порт медленной зарядки трехфазным, только однофазным. Благодаря 800-вольтовой архитектуре и 6C зарядки запас хода на 600 километров можно пополнить всего за 10 минут. Обычно стандартный лидар на крыше на 128 или 192 линии. Здесь же поставили двухконтурный лидар на 896 линий. Он видит объекты размером с банку колы за 120 метров. А в полной темноте пешеходов в черной одежде в 2 раза дальше, чем старые системы. Плюс здесь есть 11 камер, радары и система Huawei ADS 5.0. Все это готово к автопилоту 4-го уровня. Машина сама едет в пробках, проезжает перекрестки, и есть система активной безопасности CAS 5.0, которая сама уводит от столкновений. По удачному стечению обстоятельств приехала машина, которая не находится в выставочном режиме, и мы ее подняли в максимальное положение. 18 сантиметров под батарейкой. Это не самая низкая точка. Самая низкая 17 под защитой. Красивое ровное днище. Передний ряд оснащен креслами нулевой гравитации. Одна кнопка, и его с кресла откидывается на 125 градусов. Здесь оно комфортное даже мне, даже с моим ростом, 185 сантиметров. Что, Антон, ты тоже хочешь посидеть в кресле? Да. Нулевой гравитации? Конечно. Давай. Комфортно. Комфортно, да. Массаж 10-точечный. И вы знаете, я сейчас хочу, чтобы наш специалист сначала по массажу его оценил, а потом я вам скажу, сколько баллов мы ему присвоим. Потому что я массажи не люблю. У меня после них спина болит. Один специалист и один любитель протестировали, но с натяжечкой отдали 5 за красивые глаза. Массажа нету вот здесь, то есть в сидушке массажных точек нету. Он 10-точный, но все 10 точек, они находятся в спинке. Массирует не сильно. Что он тут творит? А знаете, что он творит? Здесь прошивка от Harmony. Соответственно, у них там с Huawei сама дружеская связь такая, и вот они могут там всякими движениями такими передавать свою жизнь. То есть раз заметку кинул сюда, я прочитал, здесь там телефон, будильник, не знаю, что там можно сделать. Да, это хорошо. Кстати, английский язык из коробки, пожалуйста, все есть, все отлично. Голосовой помощник. Обратите внимание, этот хрусталик, кристаллик, Huawei Sound, который называется, он поворачивается к тому, кто его позовет. Сяви, сяви. Hello, how are you? 使用 AR 服务呢？ Close the window. 好的，正在关闭主驾车窗。 В общем, понимает он английский язык. Конечно, русский пока еще не занесли, но хотя бы английский есть. Далее, друзья, панорама. 2,2 метра квадратных. Огромная, большая панорама. И в эту панораму, как доп. Опцию, можно добавить функцию затемнения. То есть нажали кнопочку, затемнилось. Нажали, открылось у вас прозрачное стекло. Но эта опция доступна только у моделей с ультра и выше. Ага. То есть в базе эта опция недоступна. Ультра моноприводная тоже. Ультра, да, но моноприводная. Угу. И, кстати, происходит затемнение, это не как у Лисяна, да, за 30 секунд, а происходит на менее чем за 1 секунду, то есть моментально. Кнопочку нажали, у вас черная, нажали, прозрачная. И стоит она 10 тысяч юаней, между прочим. Радует, что доп. Опций на самом деле не так много. А То что есть еще, кстати, есть? Фары вот эти пиксельные, про которые ты говоришь, 20 тысяч юаней стоят. Угу. Ну и в менее низких комплектациях, там, в ультраначальной, тут ты еще покупаешь ты Huawei Sound. То есть там даже Huawei Sound нет. Он стоит тоже 10 тысяч юаней. В конце ролика мы вам расскажем, какую комплектацию лучше всего взять. Что, глубокая? Нифига себе, у тебя рука целиком влезла. Друзья, бардачок. Кстати, бардачок как открывается? С экрана или кнопкой? Кнопкой. Нормально. Все, Кнопочный, нормально, да. по-человечески. На удивление, конечно. Да, слушай, глубокий. Вообще, как тебе здесь сидится? Сидится хорошо, мне все нравится, вот как это выглядит, но мне не нравится, которые фишки отсутствуют. Углубления нету. Не регулируется. Не регулируется. Так. Нету холодильника, ну как бы в то время, когда он есть везде. В машинах и за 90 тысяч юаней он уже есть, понимаешь. Что мне еще не нравится, то что вот эти кнопочки, они одинаково дублируются, да, то есть могли бы их сделать по назначению, что ли. И вот это вот не крутится. И тоже вот автопилот, хотя у всех ИМО мы знаем, что нажимаешь вот так колесико в центр, и активируется автопилот. Добавьте сюда горячую кнопку тогда какую-нибудь. Но сам руль классный.
Меня расстраивает то, что нету кнопки регулировки колонки здесь, на ней, на самой. Все приходится делать через экран, как это в большинстве случаев у нас, да, происходит. Вот. Но вылет хороший, большой, регулировки большие. Настроить под себя можно. Смотри, как он далеко выезжает. Он прям... Вот я могу сидеть. Вот так вот. Хотя я сдвинул до максимума себя практически. Вот сейчас до максимума, да. В принципе, кнопок не так много, но их хватает. Немало. Ну и давайте проверим задний ряд. Я сдвинул кресло до максимума. Кстати, ручки я вам не сказал. Есть два варианта открытия дверей. Это вот такая кнопка и механический вариант. И смотрите, как они сделали удобно. Все это в одном месте находится. Не так, что вот эта механическая кнопка где-то вон там вот спрятана. Зачем-то делают. Вот. Классно. Отлично. Ну и давайте перейдем на задний ряд. Ну, во-первых, ручка, да, как я вам уже говорил, комфортная, удобная, сама открывается. Сзади места не так много, как можно было бы ждать с такой длиной автомобиля. Ну, давай так. Я отодвинул максимально кресло назад, так что у меня ноги не упирались вообще, они у меня болтались. Я тоже сдвинул максимально назад и опустил еще в самый низ. Если я подниму свое положение, и у меня ноги будут... не будешь ездить, тебе хочется вперед. Я не буду так ездить, я так поднимаюсь вверх. Здесь есть вот такие вот H-Space Link, как они все по-разному называют свои устройства. Ну, по факту это обычные магнитики, куда можно приклеить что-то там свое. Кстати, на картинках они показывают, что сюда еще где-то можно медвежонка какого-то. Да, здесь есть, здесь вешалочки. Я бы сказал, что задний диван аскетичный. Регулировка заднего ряда есть, но она физическая. И в двух положениях. Без электрокнопок. Да, всего два положения. Есть хлястик, который удерживает ремень безопасности. Ну и подлокотник, соответственно. Два подстаканника и два Type-C на 27 Вт и на 67 Вт. Все. Все. Ну и раздельные дефлекторы. Опять же, дует в коленки, а не со стойки. Слушай, а мне вот, ну как бы ладно, это форм-фактор вот этих всех шутинг-брейков, седанов, там, да, то, что низкий, у нас всего тут 1,47 м высота. Мне не нравится то, что я прям очень близко нахожусь к панораме. Ну, да, это... Увы, ах. Увы, ах, это все-таки не кроссовер. Мы привыкли с тобой в кроссоверах сидеть. Зато пошли, тебе багажник покажу. 647 литров, между прочим, багажник. А если сложить сиденье, то получается 1606 литров и кровать длиной 1,90 м, Леш. Ты поместишься. Да. Мешок картошки влезет. Сюда влезает, есть туда, скрытые ниши. Да, инструменты. Розетки нету здесь сзади. Розетки нет. Ни там, ни тут, нигде. Да. 220 вольт только из порта медленной зарядки. Правда, на 6 киловатт. В общем, и багажничек тоже аскетичный. В буклетиках было написано, что задний ряд складывается с кнопочки. Возможно, это в самой максимальной комплектации. Там есть электропривод заднего ряда. У нас, кстати, здесь ультра стоит. То есть это из моноприводных, это самая дорогая комплектация. Ну вот, ручками придется все это делать. Ну и пол не совсем ровный, поэтому кровать так себе. Леш, но зато под этим массивным капотом скрывается 215 литров. И вот среди таких автомобилей это самый глубокий багажник. Большой, да. Дренажное отделение есть, все. Рыбу можно возить. Можно рыбу возить. Ну и хотел бы отметить элемент премиальности, что омывайка подается сразу же в стеклоочистителе, не через форсунки. Замеряем ширину салона. 153, 152 спереди и 147 сзади. Средний, хороший салон. Посидев на заднем ряду, мне стало интересно, сколько же у нас до потолка-то вообще тут над головой. 90 сантиметров. В общем, Huawei и GAC сделали такую машину, которые ломают стереотипы о премиальности и цене на технологии. Ведь старт продаж начинается от 220 тысяч юаней и до 310. Хотя это не финальные цены, потому что финальной презентации со всеми фишками и рассказами про автомобили еще не было. Да, она будет в конце, будет июня, между прочим. И, возможно, они нас удивят. Возможно, да. Я бы хотел, если честно, чтобы на 20-очку было все пониже. И куча подарочков. Потому что сейчас, если мы заказываем базовую версию, то там нету Huawei Sound, там нету HUD, там нету Gravity сидений с массажем. Да. Если мы покупаем ультру базовую, то тогда, если я хочу хороший саунд от Huawei, я должен заплатить 10 тысяч юаней. А я не хочу, я хочу подарки. И, в общем, дальше выше то же самое. Давайте вообще поговорим о конкурентах. То, что мы обещали вам, конец ролика. Антон, я думаю, что, конечно же, ты назовешь Denso GT. Denso Z9 GT. Это для меня самый первый большой конкурент. Электричка, трехмоторная машинка. А дальше я бы, наверное, отнес конкуренту Luxeed
S9 Touring. Также из дешевого сегмента это Zeekr 007 GT и Avatar 06 Touring тоже. Да. То есть вот эти вот машины по форм-фактору, и которые визуально плюс-минус выглядят туда же. Единственное, что вот это как-то посовременней, позлее, не так зализанный, как другие. Здесь автомобиль уже подготовлен к автопилоту 4 уровня. Да. То есть полностью, что лидары, что процессоры, вся система, она готова к этому. И как мы вам говорили недавно из нашего ролика про BYD, сейчас все к этому идет. И каждый производитель старается выпустить что-то такое прям супер умное. И здесь оно есть. И, возможно, благодаря вот этому всему, эти конкуренты, которые ты назвал, они станут для китайского рынка неинтересны. Да, для российских пользователей это все пшик, как бы так, ненужная штука такая, да, которая у нас пока не работает, к сожалению. Но здесь оно все работает, и, возможно, автомобиль зайдет. Z9 GT даст тебе быструю моментальную зарядку на 1000 километров, даст тебе современные технологии, которые они сейчас выкатили, туда же в Z9 GT новую они затащат. Плюс она больше, она выглядит агрессивнее и рулится она монументально. Как это рулится, я пока не понимаю. Надо, поездить. Да, согласен. BYD, конечно, конкурент сильный. Но Huawei в Китае захватил огромную часть рынка, и все, что связано с Huawei, оно все продается очень и очень хорошо на китайском рынке. Потому что плюс Huawei — это умный дом, это управление, это экосистема. То есть плюс-минус как Xiaomi. Xiaomi почему стали брать? Потому что это экосистема. И это тоже туда же в экосистему залазит. Я думаю, что Huawei просчитали хорошо рынок. У них маркетологи сильные, они проанализировали, и то, что мы увидим в конце июня по ценам, наверное, нас удивит и, наверное, поставит жирную точку на том, является ли это конкурентом для других брендов или нет. Но мы будем следить и держать вас в курсе. В нашем телеграм-канале мы всегда постим новости с таких вот событий, с ивентов. И все цены вы узнаете в момент выхода. Подписывайтесь везде, ставьте лайки, колокольчики, пишите комментарии, нам все это важно и нужно. А с вами была компания Panda из Китая. Будьте с нами, и у вас все будет хорошо. Пока. Ну что, Антон, сделаем наш самый страшный тест? Да, мне страшно вдвойне, потому что это ГАК, ГАК — это Toyota, Toyota — это не равно оцинковка. Смотрим. Ну, давайте посмотрим. Может быть, Huawei спас их? Да давай, блин. Не оцинкованная. Да серьезно? Да. Считай, вот верхняя часть вся это не оцинкованная с задним крылом. Здесь пластик. Не оцинкованная. Не оцинкованная. Нет оцинковки. Алюминий. Так, хорошо. Toyota годами ездит, не гниют. Все хорошо. Че вы? Другой тип защиты от коррозии, понимаешь? Есть горячее цинкование, есть ванны и тому подобное. Наверное. Наверное, но это Наверное, не точно. да. Ребята, кто ездит на ГАКах, на ионах, вообще на всем про всем в России, скажите, пожалуйста, как у вас с антикоррозийкой? Есть ли у вас рыжики и тому подобное? Потому что здесь по Китаю с этим проблем нету. Ну, мы с тобой показывали. Мы здесь вот ходили по Тойотам, тыкали их, они все не оцинкованные. Поэтому, в общем... Да Дензек, Уилтон.